принимать. Вератрол Слим за неделю. И у него начался еще сильнее кашель. И вот это поэтому он пошел все-таки к врачу, почему такой кашель. Вот. Он говорил мне, что если бы, говорит, я собирала эту слизь, вот сколько я откашливала, то это, наверное, пол-ведра в день. Вот люди говорят, что мозги, такое ощущение, что мозги вытекают через нос. Да. Вот настолько это очищение. Вот. У меня в Ингушетии женщины две принимали, которые были жуткие головные боли. Они обе говорят, что это такое ощущение, что мы высморкали весь головной мозг через нос. Вот буквально 2 недели подряд шло очищение и абсолютно исчезла головная боль. До этого они засыпали только на анальгетиках. То есть успокаивалась головная боль, они могли уснуть. После вератрола вот такое очищение было. И вот, да, и самое интересное, что все-таки ночью, в основном ночью, вот этот кашель сильный, который не дает успокоиться человеку, он, говорит, я целыми ночами ходил, а я, говорит, все время, я говорю, а как вы принимаетесь вообще? А он говорит, да я все время брызгаю ночью, потому что кашель сильный, я, говорит, брызгаю. Ну, в итоге сделали ему, пошли туда, сказали, что ну, анализы совсем какие-то другие, пока не там поделали, через 2 недели уже были другие анализы. Диагноз врач уже, наша врач, она смотрела за ним. Он пришел через 1,5 месяца к ней. Она сказала, вы знаете, у вас легкие полностью чистые. Говорит, придите мне еще, потому что у вас еще холестериновые бляшки есть. Ну и аденома простаты. Идите еще ко мне. Он пошел еще через месяц. То есть получилось 2,5 месяца. Пошел, она говорит, вы знаете, у вас уже все. Я, говорит, никогда не подумала, что может быть рассосутся холестериновые бляшки. Да. Аденомы простаты нет. Вератрол Слим. Сколько? 2,5. 2,5. Ну, я говорю, брызгал он много. Ну, то есть он не брызгал так вот, как 7 раз в день, больше. У него кашель, у него начался кашель, но он тогда говорит, я Слим, вот брызгаю, мне говорит, хорошо, откашливаю, и вот Слим много брызгал. Вот, такие вот результаты. Да, потом, ну, хочу такое вот сказать, ну, у меня в молодости было хроническое заболевание яичника постоянное. Это было, постоянные эти боли были. Вот. И когда мы получили спрей, тут 2 узвара сюда. с большой корзины у меня осталось. С большой корзиной у меня остался виталити. Вот. И я, ну, думаю, я буду виталити себе брызгать. И как раз тогда сказали, что там американцы сразу по 7 раз. Да. Я, думаю, тоже 7 раз себе хлопну, раз-два, чтобы там не возиться. Я себе 7 раз в час дня побрызгала. Вот. Ну и тут лекции у меня, люди подсходились на 2 часа дня, приходило, ну, людей много в кабинете, и у меня начинает хватать. Так, такие боли, что казалось, что я вообще, я уже не могла, я уже бледная стала, я уже не знаю, сидеть, не сидеть, вставать, ну что делать вообще. Ну вот это вот, ну да, действительно. А где боли? Внизу живота. Внизу живота, ноги тянут, ну вот яичник. Вот, да, 7 утром, а 7 потом еще, в 2 часа потом. То есть я 2 раза по 7 прыснула. Вот, и, ну, слава богу, это было 2 часа. Пока я вот эту лекцию как-то читала, сидя. Галя, мы что, брали эспрессо? Да. Давай эспрессо. Да. Вот. Вы тоже попадете в историю молодых. Да, и на YouTube. Ясно. Смущать. да, но после этого все ушло, слава богу. То есть это было только Да, маленькое это обострение? да, и была вот эта доза хорошая. Видно, она, если, я вот сейчас всем нашим говорю, если вы не боитесь, брызгайте. Здоровье. А если боитесь, брызгайте по 2 штучки в день. И растягивайте удовольствие. У меня внучка 4 года выбрызгала, Галя, помнишь, позвонила я, выбрызгала весь Слим, мгновенно. Слим, а потом через неделю, по-моему, получила вератрол, и вератрол весь. Это не опасно.
Это И не опасно, ничего. ничего страшного не было. У нас у Амали Репиной она получила большую корзинку. И маленькая внучка, вот примерно такого возраста, она выпила 6 флаконов мультивитамин. Она его просто выпила. Да. Я уж не знаю, как там она доступ получила к этому всему. Бабушка приезжает, все в шоке. Ребенка хватают и везут в больницу, чтобы же там, ну, вдруг там плохо станет ребенку. Понаблюдали часик-два, в общем, все прошло. Да, у нас еще есть хороший результат тоже во Львове, но это будем смотреть дальше, как будет протекать дальше болезнь. Мальчик, ну, семья попала в аварию, и ну, родителям нормально, а мальчика там ужасное состояние. Я просто хочу сказать, что открыть рот ему невозможно было, то есть его там капельницы стояли 3 года. Катетер, наверное, Да, стоял. все. И ребенок, ну, никакой был, вообще никакой. Вот. А говорить о том, чтобы он открыл рот и Что-то ему побрызгать еще поднял ему под язык. язык, то тут разговора об этом не было. И они начали брызгать просто так. Ну, просто Куда? в рот. Просто, просто да, не немножко под язык, а просто да, в рот. просто в рот. Да, вот сейчас это начали брызгать. Значит, конец сентября, может, начало октября, где-то так. Сейчас этот мальчик начал потихоньку ходить. Мальчику 15 лет. Обалдеть. Вот Да, если- да. а был в коме. Вот, Да, да, или он как? вообще, ну, просто вот, Как 3 года овощ был, лежал. 3 года Ужас. лежал. То есть 3 года этот молодой человек лежал, Да, 15 лет. и после того, как ему начали использовать Да, спрей, он встал. И начал ходить. И пришел в себя. Это серьезно. Да, он буквально, ну, наверное, дней 10 мне уже позвонили, сказали, что он уже рот открывает. Когда смотрит, что спрей подносит, он открывает рот, и чтобы ему брызгали. Ну вот, дальше результаты нужно посмотреть, поэтому вот. Я знаю тоже священник, который был на АТО, тоже по телевизору, мне рассказывали, вот по телевизору 83 года священник, он ездил туда на АТО, на Майдане был, и вот ему плохо стало, тоже не могу сказать сейчас, вот, какая ситуация была точно, из-за чего. Уже я хочу, когда уже полностью все рассказывать. Это его дочь звонила мне. Они начали, ему дали веротрол побрызгать. Он, ну, то есть он уже умирал. В реанимации приезжали уже, владыка приезжал к нему, в реанимацию приезжали, ну, как бы уже чуть ли не отпевание было. Вот, через 2 недели... Наверное, маслособоровали его, наверное. Это такое таинство есть, Да, когда человеку да. очень плохо. И... Вот сейчас все нормально у него, ну, я говорю, она позвонит, я уже ее расспрошу, так неудобно так людей, ну, Успокоить. да. А Здорово. что ему давали? Веротрол? Веротрол, один Веротрол. веротрол, да. Один веротрол. Да. Ну, и там еще какие-то результаты у них есть интересные, потому что рядом мужчина был, какое-то нагноение, ему сделали операцию, прооперировали давно, и у него, ну, с живота там что-то просто вытекало. Училась зубной. Да, и тоже они просто сверху брызгали веротрол сверху. До другого ничего они не знали. Никаких больше, только о веротроле знали. Вообще хочу вам сказать, что ничего удивительного, потому что то, что, допустим, я наблюдала с веротролом, начал болеть зуб. Я знала, что веротрол, в общем-то, снимает зубную боль, но я его скорее использовала как более утоляющее. В результате 1,5 суток без системного использования, даже ночью я просыпалась, я его чувствовала, сильной боли не было. Я не выпила за 1,5 суток ни одной таблетки, но полностью понимая, в общем-то, что такое суть, воспалительный процесс, нагноение, скажем так, идет в корне, я убрала вот этот воспалительный процесс за 1,5 суток одним веротролом. То есть любые воспалительные процессы он снимает, ну, на ура. Еще. Да. Сейчас вспомнила. У меня начал расти зуб мудрости. И когда я показала это стоматологу, он сказал, он тебе неправильно растет. Он тебе растет как-то в бок, надо разрезать десну, удалить. А я тут как раз недавно наслушалась истории, как удаляли этот зуб, и как это все было больно, и человек чуть ли не в реанимацию после этой операции, разрезания десны и выдирания этого зуба попал. А я чувствую, что я, когда поем, у меня прямо болит вся верхняя челюсть, отдает на нижнюю челюсть, и вот чувствую, что лимфоузел чуть-чуть
ну вот увеличился. Вспоминаю историю Весты, она мне только недавно рассказывает в красках, как у нее все это было, все прошло. Думаю, ну я что ж хуже, у меня же тоже весь этот арсенал. Я начинаю забрызгивать десну, все это. День болит, второй день болит, третий день болит, на четвертый день я вообще забываю о челюсти, я забываю о зубе, и вот ничего, вот он, все. Вырос Мне нормально? кажется, может быть он вырос, может он, но что-то там, процесс затих абсолютно, ничего не болит, я нормально жую, вот я приехала в Киев рассказывать о продуктах, вот. Молодец. Все замечательно. Так, девочки, еще, Оля,